Всем привет, друзья! Вы смотрите канал Лапчик, и сегодня постараюсь пранковать людей скином глазастого Джека. Надо зайти на сервер один из двух, или просто чтобы там был один человек. Сейчас я попытаюсь найти такой сервер. Вот так. Ребят, нашел подходящий сервер, и сейчас будем пытаться пранковать этого чела. Так, что у нас тут? Вот, бензопилу надо брать. Вот, я ему написал тебе конец. Теперь буду как-то типа за ним следить. Взял какие-то оружия. Я попробую его пранкануть сейчас. Троллю. И у меня, ребят, я его подпилил чуть-чуть. Подрихтовал, так сказать, ему рожу. Все, бегу за ним. Он думает, я игрок. Не, я NTV. Я просто за тобой бегаю и хочу распилить твою стак. Пусть убивает. Ребят, короче, я ему написал, что он меня заколебал. И, короче, я типа во второй стадии, у меня теперь уже лазерная пушка. Лазерный излучатель. Типа, ну, я типа не игрок. Ребят, я его убил с лазерной винтовки и буду теперь это делать постоянно. Он меня тоже со снайперки выносит. Блин, он меня заколебал уже. Я колебался с ним церемониться. Блин. Ну ладно. Кстати, он хорошо держится, он даже не пугается. Лазерный излучатель. Ладно, наверное, уже ему пора будет говорить. Сейчас последний раз он меня прибьет, конечно. На! Ладно, не последний раз прибьет он меня. Я его скорее первый еще раз убью и постараюсь, ну, еще раз, конечно же, убить. Еще раз он меня убьет, и я ему расскажусь. Ладно, все, погнали писать ему, потому что он победил, он молодец. Ладно, я ему сейчас напишу за кадр. Ребят, он вышел, потому что я ему рассказал свой канал, и он хочет, короче, мой канал посмотреть, что там. Ладно.